Как тут крышку-то у него снять? Блин. А, вот. В середине июля мы прилетели из Норильска. Люблю севера. Там люди душевные. Места замечательные. Одна беда. Холодно. А не рвануть ли на юг? И вот мы на юге Казахстана. Тепло. Девчонки от нас просто млеют. Так ты снимаешь, подлец. А лично я из Бийска. Из Бийска? Да. Да ты что, из далекой поездки из Бийска, где Коля ездил, усталый домой. Ты таких песен уже не знаешь? Про Колю? Нет. Нет? Я тебе потом спою. Пойдем с нами? Нет. Вслед за махеровым бумом придет волна простоты. Эта волна мне по душе. Я люблю быть со всеми на ты. Волна простоты. Волна простоты. Вслед за грохотом пушек придет волна тишины. Мы наконец-то услышим друг друга, узнаем, что есть я и ты. Волна тишины. Волна тишины. Вслед за синтезаторным гулом придет волна неискаженных чистых звуков. У ней свои популярные песни со смыслом в каждой из букв. Волна неискаженных чистых звуков. Волна неискаженных чистых звуков. Ну, вот и перевал. 4.00. Как говоришь? Ты, су, или что? Я же думала, что он поведет. Залезть мало. Теперь еще спуститься. Блин, отрезай на сетку. Да фиг знает, что делать. Держи просто, по-моему. Вся надежда на плечо товарища. Падать что? На живот. Куда падать? На живот. Зачем? А, так. Привет. После перевала обычно бывает ледник. Тут полегче. Мы прошли перевал Нут, международный юношеский день. Вслед за грязью талого снега придет волна дождевой чистоты. Вслед за колкостью зимнего льда будет нежность летней воды. Воды, нежность воды, волна простоты, волна тишины, волна неискаженных чистых звуков, нежность воды. Внизу совсем хорошо. Есть чем заняться. Я салат делаю из рыжиков. С рыжиками у нас полный порядок.
вопрос. Да, выбор, или секс, или жрачка. И ты по молодости выбрал глупый секс. Да только с годами ты понимаешь, что жрачка, в общем-то, важнее была. Ёлки супер. Между ёлками тропы. А по ним народ со всего мира. Меня не надо, я не мылся давно. Особо радует девушки. Маленькая девочка, здравствуй. Ты сегодня мила. Щечки розово-красные. Ша-лу-ла-ла-лу-ла. Ла-лу-ла. Мы с Кемерово передаем туристам города Казани большой-большой привет. Просто праздник какой-то. Что мы бьем, а как можно? Рок ко мне, ни-ни-ни. Сок, коктейли с мороженым. Ди-ли-ли-ли-ли-ли. Привет, большой привет Казани, древнему рэп-городу. Ну, я вообще-то была альпинистом много лет, инструктор альпинизма. Мне через 260 лет я очень люблю наш северный Тяньшань. Приглашаю всех. Я тебя поцелую. А мы сейчас где, кстати? Я привет, Казани. Из нашего 400-летнего Томска. А потом на трамвайчик и в подъезде. До свидания, мой зайчик. Ай-лю-лю, ай-лю-лю, ай-лю-лю. Первый раз вот большие горы выбрались, можно сказать. Привет, фестиваль, меня зовут Дарья. Меня зовут Антон, руководитель группы из Иркутска. Я тебя поцелую. Прочная суета. Ну пойдем потанцуем. Тра-та-та-тра-та. Вот занимаемся мы пешими горными походами. Передаю привет Казанскому фестивалю. Холодно? У тебя же минус сколько? 26. Обманули. Даже камни какие холодные. Даже уезжать не хочется. Последний день высказался каждый. Так, ну вот мы наконец и в самом сердце Северного Тяньшаня, на левой береговой морене, крупнейшего ледника Хорженевского. Наконец-то перешли его. Это было последнее препятствие в нашем походе. Дальше все будет проще и легче. Район очень красивый, очень понравился. Воздуха только маловато. Камней много разных, больших, маленьких. Привет фестивалю. Горы задрали. Охота домой. А привет, было очень трудно, но было круто. Надеюсь, не в последний раз. С водниками здорово. Все, пока. Этот поход... Ну, а хрен его знает, как получилось. Горы — это классно, но у меня один вопрос. Где дети? Где Марков? Очень хочу их быстрее увидеть. Очень рад, что ты поставил все-таки на первое место детей и только на второе Маркова. Ну да, конечно. Это главнее. Пока. Так, я что-то хотел сказать. Все, выключай. Желаю всем выбрать время, времечко, бросить все и всех и приехать сюда посмотреть. Не пожалеете, правда. Taukit khavat gulshi shemodis paruli sevda.
Читорито, чито маргарито, да. Чито горито, чито маргарито, да. Че ми си мухера, еб мама савлет. Чуть как Кристин здесь. Асем гония, ам сим гребит, а вид гиена. Рогорт сам.